представлю вас, наверное, сразу, да? Это вот нутрициолог, которому я доверяю, на которую очень давно подписана. Она даже читала у нас лекцию на курсе «Кариес Стоп». Да. Такая была информативная лекция. Столько всего я даже, как стоматолог, узнала что-то новое. Такими открытыми глазами сидела и все это слушала. И вот сегодня пригласила к нам на прямой эфир, чтобы... У вас тоже есть курсы, да, свои марафоны, я знаю. Марафоны Да. есть, курсы есть. Вот, по правильному питанию, да? Да, да. Да. И вот сегодня пригласила, чтобы мы закрыли тему вот этих вот организм и зубы, есть ли взаимосвязь. Да, сразу хочу сказать, что гигиена – это всего 5% успеха в развитии кариеса. Остальные 95% – это наш организм. И вот вы сегодня, я-то уже все это знаю, я прослушала эту лекцию, вы сегодня узнаете, как организм влияет на зубы, взаимосвязаны они или нет, и что нам нужно для того, чтобы наши зубы были здоровыми. Вот. Темы такие классные. Да. Я тоже благодарю вас за приглашение. Думаю, что очень будет информативно для наших читателей. И давайте начнем. Да. Вот первый вопрос, который я хотела. Влияет ли состояние общего организма на зубы? Я так хотела сказать, вот наше здоровье — это не только, как сказать, наши зубы, отдельные органы, да, она все цело связана. И заболевания органов могут негативно влиять на состояние зубов тоже. В первую очередь это зубы часто портятся из-за ЖКТ. Если у нас ЖКТ нарушено, пищеварение, если есть какие-то, как так сказать, язвы или гастрит, все это влияет на усвоение разных витаминов, минералов, которые нужны для наших зубов. Да? Второе — это нарушение гормонального фона. Это когда, например, если гормональный фон нарушен, тогда обмен фосфора и кальция нарушается, а главный элемент для наших зубов — это фосфор и кальций. Да? И зубы разрушаются, эмаль, все это трескается. И в-третьих, это когда у женщин менопауза, тогда у них состав слюны изменяется, и во рту появляется сухость. И это приводит к тому, что исчезает защита зубов, и они будут подвержены кариесу. Да? И в-четвертых, это когда у нас иммунитет слабый или там сердечно-сосудистые заболевания есть, то это тоже влияет на состояние зубов, да, потому что наш главный орган, главный обменный переносчик кислорода — это кровь, да? Если кровь не насыщена, если нету микроэлементов или витаминов, это тоже плохо сказывается на питании зубов. И дальше это будет приводить к разным заболеваниям. Вот. Супер. Вот это. Я, например, не знала, что, оказывается, гормоны хоть как-то влияют на развитие кариеса. Для меня это открытие. Если у вас есть вопросы, вы по ходу пишите, и мы будем на них отвечать. Второй, вот у меня такой вопрос был. Какие витамины и микроэлементы нужны, чтобы зубы были здоровыми? Все мы знаем, что кальций самый важный микроэлемент, который влияет на состояние зубов. Да? Оно участвует не только в состоянии зубов, но он нужен для костей челюсти, а также для роста и сохранения зубов. Это главную роль оно играет, когда наши дети, да, когда маленькие, у них должно быть в норме кальций. Если у них недостает, у них со временем будут разные проблемы с зубами. И не только, например, дети, но и пожилые люди тоже должны все время следить за уровнем кальция. И второе — это витамин D3. Он участвует в всасывании кальция. Если недостаточно витамина D3, то у нас кальций не усваивается должным образом, и тоже могут быть проблемы с зубами. Да? И в-третьих, это фосфор. Фосфор, он незаменим для роста и поддержания нормального состояния зубов и костей. И витамин С.
Витамин С, как мы знаем, он укрепляет наш иммунитет, и в то же время он нужен для тканей десен. Если наши десны не будут как следует насыщенными витамином С, то они будут кровоточить или там разные заболевания. Слабые будут, да? Да, слабые будут, да. И главный микроэлемент — это же знаем, что в крови у нас есть гемоглобин, а он главным образом там есть железы, да, как мы знаем, он переносит кислород на все органы. И если, например, наши зубы тоже не будут питаться кислородом, тоже не будут насыщаться, то это тоже плохо сказывается на состоянии зубов. И дальше это фтор. Фтор, как мы знаем, он укрепляет эмаль зуба, и если, например, оно тонкое, то клиновидный дефект или там разные кариесы, да, быстро возникают на зубах. Фтор мы можем... Многие люди Многим людям фтор, как сказать, не обязательно принимать в виде добавок, его можно с чистой водой, питьевой водой принимать, да? Это хватает для поддержания нормы. И самый один главный витамин — это витамин А. Он улучшает питание слизистой оболочки внутри десен, еще он влияет на метаболизм, а также процессы кроветворения. Вот основные витамины и минералы вот эти можете для себя сохранить и всегда следить за Записать. Да, Конечно. Вот я хочу свой пример привести. Я вроде бы стоматолог, да, знаю, что кальций нужен. Я пила в свое время кальций, как все обычные стоматологи, как обычные люди. И в один прекрасный день мне стало плохо. Я обратилась к врачам, мне кучу анализов назначили. Я анализы сдала, и у меня вышло, что у меня кальций 0, там фтор 0, йод 0. Короче, все по нулям, все микроэлементы по нулям, а D3 5. Вот вы как нутрициолог, вы сейчас в шоке должны быть, да? Я молодая, мне всего 27 лет тогда, вроде бы такая цветущая, пахнущая, вроде бы пью, ем все, и этот кальций глотаю, как его нет? Потом я тогда начала разбираться, я даже прошла курсы про витамины. И оказывается, просто пить кальций без толку, он не всасывается вообще. Если D3 низкий, D3 это вообще мы должны пить круглый год, без остановки, да, и зиму, и летом, потому что у нас нету такого солнца, как где-то там, и мы всегда в одежде и зимой, и летом, а он только через кожу проникает, через одежду не проникает. И оказывается, если D3 низкий, ты хоть что ешь, хоть что пей, он не будет всасываться. Вот это очень, оказывается, важно. Сейчас, подавалась от ВТХ, у меня все хорошо по анализам, но тот момент, то есть вы не должны думать, что вы молодая, значит, у вас все в норме, что все окей, и беременеть, и сдавать эти все анализы, не сдавая беременеть, кормить, опять беременеть, опять кормить там, да, или просто ходить и думать, что вы здоровые. На самом деле у всех низкий D3, и это редко кого увидишь с нормальным содержанием в крови D3. Поэтому все должны его сдавать, и все его должны пить. Уже о других микроэлементах я молчу, это само собой, разумеешься. Но это для тех, кто кальций вот просто так глотает. Таких еще много пациентов и много врачей-стоматологов, которые просто назначают кальций и говорят, пейте. Толку от него нет. Он еще, оказывается, оседает. То есть, если он не впитывается, он, оказывается, еще оседает. Он не выходит, оказывается, из нашего организма. Да, представляете, как это ужасность, ужасно. Не знать и вот так себя убивать. Поэтому сегодняшний эфир прям полезный. Его сохраните себе, вот этот вот флажочек, и периодически пересматривайте. Я хочу сказать, что надо периодически 2 раза в год чекапы проходить, чтобы диагностировать у себя разные дефициты. Если будут дефициты, то надо все это витаминами, минералами, все это восполнять, да? Да. Вот, следующий вопрос как раз в тему. Кто их назначает? Ну, вообще, все витамины, минералы назначает нутрициолог, но если вы, ну, как бы, как сказать,
Если у вас нет доступа к нутрициологу, можете обратиться к участковому педиатру либо терапевту и сдать анализы. И дальше, после анализов, только надо назначать свою дозировку индивидуально. Если, например, всем одну дозировку назначить, то, например, может быть гипервитаминоз, да, это тоже плохо. Так что надо все это индивидуально смотреть. Подбирать, индивидуально подбирать. И с нутрициологами сейчас же есть даже онлайн-консультации, я так знаю, да? Да, даже такой, вот да, у тех, у кого нет доступа попасть к нутрициологу, вы можете консультироваться онлайн. Это сейчас все в доступе. Я консультирую, если что. Да, вот, поэтому вас и пригласили, потому что вы со всех сторон разносторонний человек. Имеете свой марафон, онлайн-консультации. Какую фирму порекомендовали бы? Ну, вообще, аптечные витамины D и кальций я рекомендовала бы Doppelgärt, вы знаете, наверное, да? Но надо принимать и кальций, и D3. Но надо учитывать дозировку, которая написана там в составе, да, и потом проконсультироваться с врачом. И есть витамин асепта. Его тоже можно принимать у тех, у кого нет доступа к iHerb, да, например. С iHerb я бы порекомендовала фирму Garden of Life Raw, доктор Меркола, Now, California Gold Nutrition, Salgar, Life Extension. Вот эти фирмы очень хорошие. Там можете подбирать индивидуально, например, вам напишет нутрициолог, какую дозировку и в каком количестве принимать. Вы оттуда выберете и себе закажете. Либо нутрициолог сам закажет и вам отправит. Вот так тоже. Так, наверное, даже лучше, да, под контролем. Да, да. Классные. У меня такие вообще сегодня насущие вопросы были. Видите, какие у нас отправляют все смайлики? Вам смайлики видны, которые отправляют комментарии, да? Спасибо, спасибо. Значит, эфир реально полезен. Вы еще тоже хотели мне задать, да, вопросы свои? Да. У меня тоже есть вопросы, как стоматологу, да. Сначала я хотела узнать, вот, существует ли генетическая склонность к кариесу? Можем ли мы, например, если наши родители болели кариес, ну, у них были кариес, пародонтоз, или так есть же заболевания, то мы тоже подвержены будем, или это совсем не связано, или там генетика не играет роль в этом? Генетика играет маленькую, совсем такую маленькую роль. 99% это не гены. 99% развития кариеса это состав эмали. Есть 3% вообще в мире людей с совершенной эмалью, которые вообще без разницы, что ты с ней делаешь, хоть кока-колу пей с утра до вечера, да, и эта эмаль не портится. Не чисти их месяцами, она не портится. Это всего 3% во всем мире. Их очень мало, им повезло. У остальных 97% людей эмаль несовершенная. Она очень слабая, она не минерализована, она очень нежная. И насколько вот это влияет развитие кариеса, то есть когда мы начинаем чистить первые зубы ребенку, это первое, да. Как он питается, ваш ребенок? Мне часто в директ пишут, у меня ребенок пьет тохтамыш, там, снежок, ночью этот тохтамыш пьет, я не могу отнять от груди, у нас полный рот кариесов, что мне делать? И у меня такие глаза, я говорю, ну вы даете сладкое, как вы можете говорить после этого, у меня есть кариес? Ну, понятное дело, от чего у вас кариес? От того, что вы пьете тохтамыш. То есть ваш ребенок, если вы не дадите ему сладкий кефир, он не поймет, что есть сладкий, есть не сладкий. Если вы не будете посощать кашу, он тоже не будет знать, что есть сладкий вариант, его не сладкий вариант. Если вы прям очень хотите дать сладкое, то купите полезные сладости, такие как чупа-чупс с ксилитом, жвачки с ксилитом. Купите в iHerb, в том же есть, да, ксилит в порошке, то есть его можно разводить, там, и в эту же кашу добавлять, и это безвредный сахар. Это не сахар, это подсластитель такой. То есть давать нужно полезные сладости, если вы прям очень сильно хотите сладости. Да, ксилит. То есть как мы чистим зубы, с какого возраста мы чистим зубы, как наш ребенок питается, какими пастами он пользуется, этот ребенок, какими щетками он пользуется. Вот от этого зависит, будет у вас кариес или у ребенка, или нет.
А то, будет ли пародонтит или не будет, зависит уже от того, насколько хорошо вы чистите зубы. Если вы плохо очищаете налет плохими инструментами, плохой пастой, у вас будет оставаться налет в пришеечной части, десна будет воспаляться, постоянно воспаляется, появляются камни, которые еще больше раздражают десну. Десне это не нравится, она убегает вниз вместе с костью. Она убегает не одна, а вместе с костью. И корень оголяется. И появляется, в первую очередь, гингивит, это когда постоянное воспаление. Второе, это уже пародонтит, его следствие. То есть, если гингивит вовремя не вылечить. Поэтому это не наследственность, это приобретенность. Супер, спасибо за ответ. И второй вопрос у меня. Как определить хорошую зубную пасту? Какой состав должен быть? Какой фирмы, может, порекомендуете? Вот как раз вчера был прямой эфир про пасты, но я сегодня расскажу вам еще. В пасте должно быть несколько компонентов обязательных, которые должны быть, и несколько которых вообще ничего не должно быть. То есть вообще видите в составе его, выкидываете в мусор. Начнем с тех, что не должно быть, да? СЛС, если вы видите аббревиатуру английскими буквами СЛС, это лаурилсульфат. Это химия под знаком опасно. Это пенообразователь. То есть если ваша паста супер-пупер пенится, то это плохая паста. Она не должна прям пениться сногсшибательно. Значит, есть этот компонент. Откройте и посмотрите состав. Это очень опасный компонент, который пересушивает полость рта. Вы только что сами говорили, что если... Появляется у нас кариес. То есть слюны нет, появляется кариес. Да? Второй компонент – это PEGI. PEGI – это вообще нефтепродукт. Он тоже нужен для стабильности, чтобы паста имела определенную форму, чтобы она не текла, не бежала. Можно обойтись и без них, но это более дешевый продукт, поэтому его добавляют в пасту. Если вы пьете ПЭК 4, ПЭК 6, ПЭК 8, их нужно выкидывать. Да? И третье – это красители в любом виде красителей. То есть если у вас паста имеет не белый цвет, этими пастами пользоваться нельзя. Тоже выбрасывайте, потому что они вызывают аллергии, и ни для чего этот цвет вообще не нужен, в принципе, абсолютно. Полезные – это обязательно в пасте должны быть фториды. И его соединение аминофторид – это самое наилучшее, да, его соединение. Концентрация зависит от возраста, сколько вам лет. Если это ребенок, то в пасте должен быть обязательно ксилит. То есть маленьким деткам фторид нельзя, потому что они его глотают, эту пасту, кушают даже некоторые дети. А фторид, он вредный, то есть он можете отравиться вы. Поэтому... Если ваш ребенок умеет сплевывать, то берете фториды. Не умеет сплевывать, берете ксилит. Ксилит будет убивать ваши микробы. Что еще должно быть обязательно? Обязательно в пасте есть всегда РДА. РДА – это абразивность. Чем ниже его цифра, тем лучше ваша паста. Чем выше его цифра, тем хуже ваша паста. То есть если в пасте минимально, я встречала 17 РДА, то это классная паста. Она не будет стирать эмаль, не появится чувствительность. Если в пасте есть РДА, я видела такие пасты 200 РДА, это МВФские пасты, то это уже самая ужасная паста. Почему? Потому что она стирает эмаль на нет, появляется чувствительность, от которой потом избавиться очень-очень сложно. То есть это вот основные компоненты, которые всегда есть, и вы должны уметь в составе его читать. Но паста подбирается индивидуально. Это не так, что одна паста подходит всем. Такое не бывает. Вы выбираете его, исходя из того, какая у вас проблема. То есть кариес, например, это одно. Вы здоровы, это совсем другое. У вас чувствительность, совсем другое. Вы хотите отбелить, это совсем другое. И у вас пародонтит, гингивит, это совсем другая паста. То есть вы должны подбирать, исходя из того, какая у вас проблема. Если это сочетанные проблемы, соответственно, это будет совсем другая паста. Все понятно, спасибо. Очень досконально объяснили. Вчера только про это эфир был у нас. На страничке. Да. И третий вопрос. Вот как понять, качественно ли установлена пломба и какие самые лучшие на сегодняшний день пломбы есть? Самые лучшие пломбы – это световые, но они тоже делятся на качественные и некачественные. Самые качественные – это нанокомпозиты. И если ваш стоматолог сделал вам пломбу, как вертолетная площадка, то есть абсолютно вот такую гладкую, от этого стоматолога надо бежать. Это плохой стоматолог, который плохо вам поставил пломбу. И он сделал вам первый шаг для того, чтобы у вас появились суставные боли, щелчки и так далее. На зубах, естественно, на зубах, есть такие вот бугорки, выемки, да, наши природные зубы. И стоматолог должен эти природные выемки все восстановить. Но если не 100%, но хотя бы 90%, эти бугры должны быть восполнены. Потому что этими буграми мы перетираем пищу, пережевываем ее.
Если пломба плоская, она просто будет перетирать. Я пациентам привожу в пример так. Коровы, у них плоские зубы. И у лошади у них есть бугры. Коровы что делают? Они перетирают, глотают, потом возвращают. Казахша күйіс қайтарады, да? Чтобы еще раз перетереть, потому что они не переживали, его желудок не может переварить, и он возвращает обратно. Вот я говорю, если вы хотите быть коровой, но мы не можем это вернуть, и наш желудок потом страдает потом кишечник. И если вы хотите, чтобы вы не были коровой, были лошадью или человеком, вам нужно иметь бугры на зубах, которые будут эту пищу пережевывать и вам отправлять в желудок уже в готовом виде, чтобы желудок мог его переварить. Вот, это основной критерий. Ой, спасибо. Там... Теперь будем знать, да, перед тем, как... Смотреть на свои зубы. И какие профилактические меры вы рекомендуете, чтобы предотвратить кариес своим пациентам и нашим зрителям? Профилактика – это вообще основа основ, которые стоматологи не учат. Вообще в университете этому не учат. Когда я начала это изучать, я прошла множество курсов, и собрала все это у себя в голове в единую форму, да. И пациентам на консультации я это преподношу. Кто-то это понимает, кто-то не хочет понимать и уходит с советским мнением, что кариес по-любому появится, и от него никак не избавишься. Я по себе могу сказать, что после того, как все эти знания я получила, я 8 лет себе не делала профессиональную чистку. Представляете, 8 лет. Я 2 раза всего лечила зубы за все эти 8 лет. Это при 2-й беременности, при 3-й беременности. Это были не кариес, это были сколы пломб. Вы знаете, что во время беременности организм слабый. Да, и у меня пломбы скололись, и пока там не появился кариес, я побежала, восстановила пломбы. Я такой же человек, как и вы. У меня тоже, вы слышали, есть дефицит микроэлементов, да? Да. Но просто я знаю чуть больше, чем обычный человек. Вы знаете чуть больше, чем обычный человек. И мы этими знаниями с вами делимся. Вот, например, вы делитесь на своем марафоне про питание, да? Это очень важно питаться правильно. Никто не говорит вам с утра до вечера есть зелень или морковку грызть, да? Но есть правильное питание, не кушать невредные пищи, можно так сказать. Иногда их можно есть. И есть точно так же в кариесе, профилактика кариеса. То есть определенные есть шаги, следуя которым кариеса не будет. И их надо начинать внутриутробно, пока ваш ребенок лежит в животе. То есть вы должны начинать с этого. Если мама в дефиците, ребенок родится тоже в дефиците. И если он в дефиците, его организм, соответственно, его зубы тоже будут в дефиците, потому что организм думает, мне важны кости, мне важны другие органы, связки, нежели зубы. И он не даст зубам ничего, если здесь у вас дефицит везде. Понимаете? Поэтому здесь, когда у вас будет все окей, организм сюда начнет вам давать. Ну, так, по-простому, если объяснить, да? Поэтому приходите на мой курс «Кариес Стоп», где я вас этому научу. Да, обязательно приходите. Я всегда привожу в пример так. Пациентам говорю, есть разные специальности, каждый человек в своей специальности ас. Правильно же? Да, я, например, в нутрицептиках не разбираюсь, вы не разбираетесь в стоматологии, там кто-то не разбирается в делопроизводстве, ну точно так же. Поверхностно знаем. И всегда привожу в пример горы. Например, вы собрались в горы кататься на лыжах. И перед вами стоят лыжи, вы никогда в жизни не катались, у вас есть 2 варианта. Взять инструктора, прокатиться, научиться, ничего себе не сломать. Или просто сядь на лыжи и сказать, мне жалко денег, прокатиться и сломать себе ногу. Вот с инструктором это значит пройти марафон по нутрицептикам, например, по правильному питанию. Вы ничего себе не сломаете, вы сохраните свое здоровье. С инструктором это пройти кариес стоп и сделать так, чтобы у вас больше не было кариеса, и вы не делали никогда себе чистку. А просто взять лыжи и покатиться, это жизнь, которой вы живете сейчас. То есть сейчас вы неправильно питаетесь, сейчас вы не пьете правильные витамины, неправильные дозировки вы их пьете. Многие просто с айхерба заказывают и тупо пьют. А, сосед сказал, D3 надо 5000 пить. И я пью 5000. А что D3 должен быть с К2 в перемешку, об этом никто ему не сказал. Да? Или той же фирмы, в айхерб же много фирм нехороших, да, которые не рабочие. Он об этом не знает. Но если бы вы взяли инструктора, инструктор бы вам сказал, не бейся об эту стену, не вставай на эти лыжи. Сперва научись вставать, ехать, потом будешь спускаться с дороги. Да, дорогу показал бы, и все было бы окей. Точно так же на курсе «Кариес Стоп». Когда вы берете курс,
Я вам даю четкие направления. Двигайся сюда, будет так-то. Двигайся сюда, будет так-то. Когда вы получаете четкие понимания, что, как делать, оно все в голове вот так выстраивается, и вы не совершаете тех ошибок, которые могли бы совершить. Да, согласна. Очень четко объяснили, как надо, да? Правильно. Каждый человек должен искать спеца в той сфере, в которой он не разбирается. Тогда у него получится, и, нежели биться башкой об стену самостоятельно и делать там дырку. Да, И они думают, что лечат, но с другой стороны могут покалечить, да? Покалечить себя, да. Экономя деньги на таких курсах, марафонах, вы калечите свое здоровье, которое потом, чтобы восстановить, вы потратите еще больше денег. То есть, например, если вы не сделаете так, чтобы не появился кариес, вы придете на чистку. Чистка стоит 30 тысяч тенге. 2 раза в год 60 тысяч. Курс, например, у меня стоит 26 900. Ну, не легче ли пройти его, да, еще прослушать такого специалиста, такого нутрициолога внутри курса? Я не знаю. Я даже говорю, те специалисты, которые читают у меня лекции на курсе, их стоимость консультации в совокупности стоит почти 20 тысяч тенге. И я им говорю, вы на курсе получаете урок бесплатно фактически, за копейки. Да. И вы можете задать любой вопрос там же в прямом эфире человеку и получить ответ. Правда же? Ну, например, если один человек учится, и он говорит своим близким, да, это не только один человек учился, да, а близкие тоже будут информированы. Конечно. Вы совершаете добро обществу, таким образом. Да. Да. Просвещаете Казахстан, казахстанцев, потому что многие сейчас, я не знаю, не знают вообще даже доли того, чего знаем мы, и многие не хотят даже знать почему-то. Не знаю почему. Стало грустно, да. Надеюсь. Если есть вопросы, пишите, мы на них ответим. Важность, да? Да. Важность, да. Главное понять и сделать этот шаг. А дальше уже следующие шаги вам помогут профессионалы в своем деле. Да, согласна. Если есть вопросы, пишите. Так. Те, кто только присоединился, у нас эфир с нутрициологом. Мы сегодня говорили о БАДах, о витаминах, о питании, о микроэлементах, какие нужны, какой фирмы нужны. Вы можете в записи это все пересмотреть. Если вопросов нет, давайте, да, в комментариях будем ждать. Да, в комментариях будем ждать. Я вам буду пересылать, если будут какие-то вопросы, не касающиеся стоматологии. Да, конечно. С удовольствием отвечу. Спасибо, эфир. Очень Рахмет большой вам. До свидания. Вам тоже рахмет большой. Очень полезный эфир. Я даже для себя сделала открытие. До свидания. Я тоже. Спасибо.